Всем привет! В эфире новая передача «Новости за школьной партой». С вами Илья и Надя. Илья, а ты помнишь своего первого учителя? Да, ее зовут Ирина Аркадьевна. Она очень хорошая и позитивная. Учитель – это не просто профессия, это призвание. Давайте сейчас посмотрим репортаж, как прошел День учителя. Сегодня в музыкальной школе с самого утра царит атмосфера праздника. Именно в этот день учителя получают слова благодарности, им дарят цветы и для них выступают. Этот праздник особенный, потому что празднует его сегодня каждый человек, кем бы он ни был – шахтером, врачом, музыкантом, экономистом, летчиком, программистом или президентом страны. И неудивительно, ведь прежде всего он чей-то ученик. Учителя есть в жизни каждого из нас. Любимые и просто уважаемые, разные внешне, с разными характерами и методами преподавания. Но все они оставляют след в душе ребенка. Что значит для вас быть преподавателем? Преподавать значит искать таланты у школьников, у наших обучающихся. Конечно, тяжело с учениками работать, это видно, да, в нашем поколении, но в них тоже есть очень много интересного, можно найти очень много талантов. Тяжело ли находить подход к детям? Нет, мне очень легко с детьми общаться и находить с ними контакт. Каково это быть преподавателем? Я очень люблю детей, поэтому мне безумно нравится работать учителем. Есть ли в вашей школе ученики, которые стали вам друзьями? Есть. Каждый помнит своих любимых наставников всю жизнь, а значит, никто сегодня не остается равнодушным к этому празднику. В День учителя в детской музыкальной школе состоялся праздничный концерт, на котором ученики чествовали учителей. Дети исполняли песни и танцы, читали стихи. Концертные номера были пронизаны добротой, любовью, талантом и юмором. Со словами приветствия и поздравления главным виновником торжества обратился исполняющий обязанности главы администрации города Канаша Николай Белов и начальник отдела образования и молодежной политики администрации города Канаша Наталья Суркова. Вам в вашей работе, нелегкой работе, тяжелой работе, прекрасно понимаю, что тяжело обучать сегодняшнее поколение в плане того, что, наверное, в плане развития и в плане стремления к чему-то другому, к чему стремились мы в свое время. Поэтому вам большого терпения, успехов, наверное, побольше, покрепче нервов, берегите себя, и всех благ. Все, что мы делаем, это огромный труд. И здесь мне хочется пожелать вам творческих успехов, постоянно хорошего настроения, и самое главное, крепкого здоровья. А то, что замечательные у вас ученики, благодарные родители, и вы сами самые лучшие, это, конечно же, ни для кого не секрет, и никто в этом не сомневается. С праздником вас! Учителя получили много слов признательности и благодарности от своих воспитанников. Каждое выступление школьников сопровождалось бурными аплодисментами. Концерт прошел в теплой атмосфере и подарил всем учителям много позитива и хорошего настроения. Если бы вам в школу пришел джин, то какое желание выбрали бы на тему школы? Капитальный ремонт – проблема номер 1. Понятно. Если бы вам дали суперспособность, то какую бы выбрали? Быстрее, выше, сильнее, олимпийские чемпионы. Я хочу быть олимпийской чемпионкой, чтобы все мои дети были олимпийскими чемпионами. Как вы справляетесь с учениками, которые учатся неподобающим образом? Неподобающим? Да таких нет детей неподобающим. Все учатся подобающе. Профессию преподавателя я выбрала, можно сказать, случайно. В 1995 году я окончила Казанский химико-технологический институт. И потом прошла переквалификацию на преподавателя вуза. После окончания переквалификации я вернулась в родной город, и с тех пор я работаю учителем химии и биологии. Уже более 25 лет в родной школе. Что для вас значит быть преподавателем? Быть преподавателем – это значит любить детей, уважать их интересы, быть с ними на одной волне. Спасибо вам, учителя, за проведенное вами время. С Днем Учителя! Азалия Галиева, Евгений Гаврилов, Владислав Васильев. Новости за школьной партой.
Ты что ешь? Это же вредно! Я сегодня не обедал, вот и ем. Ты каждый день так обедаешь? Да. Да, Илья. Следующий репортаж точно для тебя. Тимур Сагдеев расскажет нам, на самом деле вреден ли фастфуд. Каждый человек в течение жизни съедает около 30 тонн еды. Мы думаем о еде примерно 100 раз в день. Из чего же состоят бургеры? И действительно ли вредна пицца? Чтобы с этим разобраться, мы отправились в кафе «Прованс». Никому не секрет, что бургер – это вредный продукт, но некоторые утверждают, что он полезный. Они все правы, ведь все зависит от котлеты, из какого мяса она сделана и много ли в ней специй. Давайте разберемся, какие же продукты полезны. С детства нам внушают, что еда делится на полезную и вредную пищу, и кажется, что мы знаем о еде практически все. Однако 60% смертей вызвано неправильной пищей. Какое блюдо вы бы посоветовали посетителю? Ну, смотря как человек голоден. Если человек очень хочет кушать, то, конечно, первое и второе. Если он хочет просто перекусить, тогда можно предложить салат. Салат можно назвать фастфудом? Нет, салат фастфудом назвать нельзя, потому что он готовится из свежих продуктов. Чем отличается бургер от гамбургера? Бургер – это классическое, то есть можно и все что угодно туда положить, на вкус повара. А гамбургер – это стандарт. Туда идет булочка с кунжутом, котлета, лист салата и соус. Чем отличаются роллы от суши? Роллы закручиваются, а суши – это рис и сверху ингредиенты. Как выбираются продукты для кафе и ресторанов? Я думаю, от качества. Зависит ли вкус блюда от настроения повара? Нет, не зависит и не должно зависеть. Что вы посоветуете посетителю? Полезную пищу или вредную? Мне кажется, это странный вопрос, конечно же, полезную пищу. В вашем меню больше полезной пищи или фастфуда? Конечно же, здоровый. Мы за здоровый образ жизни. Для хорошего самочувствия нужно есть больше цитрусовых фруктов. Они укрепляют иммунитет и защищают от болезней. Для людей с больным желудком нужно есть манго, груши, сливы, тыкву и малину. Для хорошей работы сердца вы должны употреблять бананы, хурму, апельсины, сливы и гранаты. Они улучшают работу сердца и укрепляют его здоровье. Какие продукты таят в себе вред? И так ли опасен холестерин? Об этом мы узнаем прямо сейчас. Вы за правильное питание или за фастфуд? Я, конечно, за правильное питание. Какое блюдо у вас покупают больше всего? Больше всего распространенный цезарь с курицей. В вашем меню больше здоровой пищи или фастфуда? Конечно же, в нашем меню больше здоровой пищи. Вы за здоровую пищу или за фастфуд? Я за здоровую пищу, но, к сожалению, и фастфуд тоже употребляю. Салат в кафе можно отнести к фастфуду? Конечно же нет, он готовится исключительно из свежих продуктов. Чем отличается тако от буррито? Лепешка у тако тонкая и хрустящая, а у буррито мягкая. Для сбалансированного завтрака нужно употреблять легкую кашу, йогурт или творог, тосты и фрукты, лучше яблоки, сливы, груши, персики, абрикосы и голубику. Для сбалансированного обеда овощной супчик, салат и свежевыжатый сок. Для хорошего ужина можно взять макароны, рыбу, сытный салат, мясо и легкий напиток. В качестве перекуса нужны молочные продукты, орехи, овощи, фрукты. Старайтесь следить за своим организмом и редко питаться фастфудом. С вами был Тимур Сагдеев. Тимур Сагдеев, Владислав Васильев. Новости за школьной партой. Илья, как ты проводишь свои каникулы? Я целыми днями смотрю телевизор и играю в компьютерные игры. Можно же провести каникулы с пользой. Вот, например, наш корреспондент Ксения Тимофеева провела виртуальную экскурсию по Краеведческому музею. Ого, мне не терпится посмотреть. В нашем городе достаточно большое количество интересных мест, где можно отдохнуть и расширить свой кругозор. Так как в республике действуют запреты на массовое посещение общественных мест, мы решили провести для вас виртуальную экскурсию по Краеведческому музею.
ребята! Сегодня мы вам проведем виртуальную экскурсию. А проведет эту экскурсию Шмонина Надежда Константиновна. Мы с вами посмотрим интересные экспонаты нашего музея. И начнем нашу экскурсию с военного зала. В этом зале у нас представлена история Великой Отечественной войны. 22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война, и по всей стране была объявлена всеобщая мобилизация в Красную армию. Из нашего города и Канашского района на фронт уходит около 13 тысяч человек. Из нашего города около 2500 человек. И вот на этих стендах мы с вами можем увидеть эвакогоспитали, которые к нам были эвакуированы в наш город. Один из них – это здание бывшей городской больницы. Вот здесь дальше находится здание эвакогоспиталя номера 3070, это Дом детского творчества, и 8-я школа. Здесь показаны снимки военных лет. Это те люди, которые работали в эвакогоспиталях. За годы войны у нас было вылечено 16 тысяч бойцов, а работали в этих эвакогоспиталях 80 человек. Это были медсестры, санитарки и были врачи, хирурги, которые делали операции. Дальше мы с вами можем увидеть тех людей, которые прославили не только наш город, нашу республику, ну и вообще, наверное, можно сказать, Советский Союз. Это те люди, которые носили высокое правительственное звание Героя Советского Союза. Бухтулов Петр Харитонович, это герой Советского Союза, Кабалин Иван Андреевич и Федоров Иван Михайлович. Они жили в нашем городе, то есть родились, отсюда призывались в армию и уходили на фронт. И 2 героя Советского Союза – это с Канашского района. Ну, наших ребят всегда, наверное, привлекает их внимание, это пулемет системы «Максим», который представлен у нас в экспозиции. И в годы Великой Отечественной войны из такого пулемета стреляли. И все, кто бывает в нашем музее, смотрят на этот экспонат. А для чего нужно было выдать в это отверстие? Это отверстие, Ксюша, нужно было для того, что когда стреляли из пулемета, он очень сильно нагревался. И чтобы его остудить, сюда заливали воду. Открывали, заливали воду. И он тогда отстывал, и можно было дальше продолжать стрелять. А тяжелый ли он был? Пулемет был очень тяжелый, он весил до 60 килограмм, и поэтому его переносить было очень сложно. И вот здесь у нас показаны колеса. Поэтому обычно его брали за ручку, и на этих колесиках он катался. А кто носил эту форму? Но я думаю, что все в нашем городе знают, что у нас находится вертолет. А этот вертолет появился в нашем городе не случайно. Его нам подарил Герой России Гаврилов Николай Федорович. И вот здесь у нас представлена форма летчика, который сделал очень много вылетов, и он подарил нашему музею. Это летный костюм Герой России. Ого, а что это? А это старинный буфет, и он связан непосредственно с историей нашего города. В 1893 году была построена железная дорога, которую построили крупный капиталист фон Бек. Возможно, он привез этот буфет. Их делали только в Германии, и он очень интересный, очень красивый, красиво украшен именно резьбой. Ну и, конечно же, один из самых наших больших и ценных экспонатов. А сейчас мы пройдем в один из самых интересных залов нашего музея – отдел природы. И посмотрим, какие животные обитают в наших лесах, какие обитали, и посмотрим, какие птицы живут в наших тоже лесах. А живут ли волки в наших лесах?
Я думаю, Ксюша, если ты пойдешь в наши канашские леса, ты можешь не бояться. В канашских лесах волков не встретишь. Они у нас приходят больше, как другие леса, в алаторские леса, более дремучие. Но волк это считается хищник и старается тоже с человеком не встречаться, но очень полезный, потому что есть такие страны, как Англия, Германия, Франция, там волков полностью истребили, и они сделали неправильно. Ведь потому что волк, он ест не только тех животных, которые больные, но еще за сутки съедает до 60 мышей. А вот у вас здесь есть медведи, а медведи можно подкармливать? Ты знаешь, это очень интересный вопрос, и сейчас очень часто показывают, что люди угощают медведей различными лакомствами и подают им там, допустим, сгущенное молоко или что-то еще. Но этого делать, конечно, не надо, поскольку медведь, он очень быстро привыкает к лакомствам и будет потом выходить к человеку. А ведь медведь хищник, и не знаем, что у него там в голове. Вдруг возьмет и укусит. Всяко может быть. Ну и у нас медведи живут в наших, в общем-то, больше, дальше к Бресенским лесам, туда. И их тоже насчитывается им немного, где-то 25, может быть, голов. Они очень плохо размножаются, у них рождается 1-2 медвежонка. И поэтому, конечно, на медведя у нас охота запрещена. Вот я здесь у вас увидела глухаря. А почему его так назвали? Вообще, конечно, Ксюш, тоже интересный вопрос. Вот у нас все птицы любят они петь, а глухарь петь не умеет, он только такует. И когда он начинает таковать, он так увлекается своим пением, что на минуту становится глухим. И когда к нему подойдешь, он даже тебя не услышит. Отсюда и название «глухарь». А вообще глухарь занесен в Красную книгу и охраняется законом. Ксюша, ты знаешь, как считается возраст у лося? Нет. Нет? Возраст можно определить по рогам, потому что каждый год лось сбрасывает рога, и каждый год у него отрастает новый отросток. Если мы с тобой посчитаем, сколько лося лет, то мы придем к выводу, что ему 4 года, потому что у него 4 отростка на рогах. Вот 1, 2, 3, 4. А так, конечно, лось живет до 15 лет, весит он 400 килограмм, он большой. Так получается, что если мы будем очень много разводить лосей, это тоже будет неправильно, потому что лось, он очень много съедает травянистой растительности. И если он будет все съедать, наши леса просто погибнут. Поэтому, конечно, небольшой отстрел охотники разрешают. То есть есть у нас служба, которая за этим следит. Ксюша, ты увидела зуб мамонта, да? Ну, это очень крупное животное, действительно, один зуб. Вот весил, наверное, 1, даже 2 килограмма. Мамонты у нас водились в ледниковый период, были очень высокие, достигали более 3 метров и весили до 7 тонн. И вот когда у нас климат становится теплее, а мамонтам жарко, они уходят на север. Но на севере им не хватило корма, и поэтому мамонты у нас вымерли. Наверное, знаешь, да, что у нас мамонтов на земле нет. Вот. Ну и здесь тоже вот у нас показано бедро бизона, тоже очень большое. Все вот эти вот находки были найдены в Канашском районе. То есть это доказывает о том, что эти животные жили у нас.
А сейчас мы с тобой, Ксюша, заглянем в крестьянское подворье. Наше крестьянское подворье. И посмотрим, какими же предметами пользовались крестьяне. Но у нас показан быт конца 19-го, начала 20 века. И здесь показаны те предметы, которые были необходимы в хозяйстве. Вот, Ксюша, я тебе хочу показать интересный предмет, а ты предположишь, для чего же он нужен был. Какие твои предположения? Сюда ставили воду, наполняли. Думаешь, для воды, да? Да. Думаешь, коромыслие для воды. Но знаешь, это не совсем так. И получается, что вот когда девушка стирала белье, она же его несла полоскать, ну, в общем-то, к речке или куда-то там, допустим, где-то прорубь есть, и сюда вешала белье. Потому что белье было тяжелым, и его внести просто в ведрах было тяжело. И вот так вот переносили белье. Ну, а коромысло у нас тоже есть для ведер, тоже, оно только немножко поменьше. Ну и здесь те предметы, которые, конечно же, были необходимы для ткачества. Вот этот предмет называется воробы. Здесь сматывались нитки. Вот. Тут вот стоит прялочка. То есть и необходимые предметы, конечно, для обработки земли. Это вот барана. Мы с вами потом еще и посмотрим, какие еще другие предметы у нас есть, потому что не только в этом зале, но и на втором этаже у нас тоже можно увидеть много интересных предметов. А сейчас, Ксюша, я тебе хочу показать, как жили купцы в конце 19-го, начале 20 века. И здесь у нас показан интерьер. Ведь мы уже все знаем, что в нашем городе, вот когда построили железную дорогу, стали приезжать такие купцы, как Кашинский, Абалымов, Курбатов. Они здесь строили свои склады и дальше отправляли по железной дороге товар. И вот мы показали вот такой вот красивый интерьер. Здесь у нас показаны старинные часы фирмы Павла Буре. Здесь у нас показан пианино, швейная машинка. И, наверное, один из самых интересных предметов – это граммофон. То есть граммофон мы можем увидеть теперь только в музеях, вот, потому что такими граммофонами уже точно никто не пользуется. И вот совсем недавно, это получается, может быть, больше 5 лет тому назад, нам подарили буфет 1860 года, когда уезжал, в общем-то, житель нашего города в Казань, он решил оставить его в нашем музее. И так получился у нас красивый купеческий интерьер. А как на этом ткацком станке пряли? Ну, это была целая технология, и в каждой крестьянской семье был такой ткацкий станок. К сожалению, уже многие разучились прясть, хотят сейчас это все восстановить, научить, чтобы заново люди умели все это делать. Но вот прежде чем соткать, нужно было приготовить ткань, выращивали лен или коноплю, толкли вот в такой вот ступе при помощи пестов. Когда получалась кудель, ее чесали на гребне чесал, турагоп называется, а затем были уже нитки. И вот именно брали нитки, они были домотканные, ткали вот такую вот ткань. Но видите, какая ткань получилась не очень хорошая, да, она получилась больше напоминающая, наверное, мешок. И чтобы ей придать такой красивый вид, ее кипятили вместе с золой, выкладывали на весенний снег, и она становилась белой и красивой. Ну и вот здесь у нас очень интересная картина. Это Меркурий Павел Меркурьевич. У нас очень много в музее. Вот картин этого, наверное, можно сказать, гениального художника, потому что он писал на этнографическую тему. И вот здесь вот собрались девушки. И очень интересный процесс. А для чего они, Ксюш, делают вот это вот? Что они там такое делают? Как ты думаешь? Они, наверное, взбивают, чтобы она была гладкой. Ну, в принципе, они били для того, чтобы еще и мягкой была. И вот когда ткань становилась мягкой, из нее было лучше шить какую-то одежду. Вот видишь, нам художник оставил такие замечательные картины. Спасибо вам огромное за такую интересную и познавательную экскурсию. Надеюсь, что нашим ребятам тоже понравилась эта экскурсия. Спасибо тебе, Ксюша, что вы к нам приехали и сняли такую хорошую передачу. А вас, ребята, мы ждем в нашем музее. Когда снимут ограничительные меры, приходите и посмотрите наши экспонаты вживую.
Надя, ты умеешь плавать? Ну так себе. Тогда тебе обязательно надо записаться на секцию по плаванию. Мой друг Женя недавно снял репортаж о плавании. Ничего себе. Давайте уже быстрее смотреть. Приветствую всех фанатов спорта! И сегодня мы поговорим о пользе плавания и посмотрим, как происходят тренировки по плаванию. Гаврилов Евгений ходит на секцию плавания уже 5-й год. Ну, как спортсмен он показал себя только с хорошей стороны, имеет 2-й юношеский спортивный разряд. У нас на плавании самое главное – выполнить спортивные разряды. Поэтому все, кто посещает секцию, стремятся к этому. На каждых соревнованиях нужно улучшить время. Он очень добросовестно относится, не пропускает секцию. И все задания тренера, конечно, он выполняет на оценку 5. И я, конечно, желаю Жене, чтобы он достиг еще больше результатов на отделении плавания и добился, чтобы выполнил 1-й спортивный разряд. Это было бы очень и очень хорошо не только для Жени, не только для тренера Калишиной Татьяны Николаевны, но и для всего города, потому что у нас сейчас считается спортивной школой. Мы относимся к Министерству спорта. Плавание – один из самых полезных и безопасных видов спорта. Занятия в бассейне нормализуют давление, сжигают калории, улучшают кровообращение, выпрямляют осанку, укрепляют мышцы спины и улучшают настроение. Плавание будет особенно полезно тем, кто страдает от боли в коленях или стопах. Заметна польза в плавании в бассейне и на уровне общей физической подготовки. Я очень считаю плавание полезным видом спорта, потому что здесь воспитываются такие физические качества, как гибкость, красота, грация, телосложение, сила, выносливость. Особенно на плавании важны такие физические качества, как скоростно-силовые. Поэтому мы занимаемся не только в бассейне, но и ходим с нашими воспитанниками в тренажерный зал, который существует у нас в нашем учебном заведении. Занятия плаванием укрепляют общее здоровье человека, способствуют закаливанию организма человека, нормализации давления, улучшению кровообращения и работы легких. Оно оказывает положительное влияние на эмоциональное состояние. Плавание очень полезный вид спорта. На самом деле там используются все группы мышц. Ты ходишь на плавание ради здоровья или ради результатов? Ну, конечно, ради здоровья, но побивать свои рекорды тоже здорово. Этот вид спорта помогает справиться с усталостью, стрессом и плохим настроением, поднимает дух и прибавляет бодрости. Тренировки в бассейне помогают избавиться от лишнего веса, ускорить процесс обмена веществ и привести в порядок фигуру, а также повысить эластичность и гибкость тела. Тренировки по плаванию, конечно, происходят все по плану. У нас есть учебный годовой план, где мы должны работать и проводить секцию по этому годовому плану. Сегодня мы вам показали, это такие основные виды плавания, способы: вольный стиль на груди, баттерфляй, повороты кувырком, значит, плавание на спине,
Вот я хочу именно заострить внимание на спине. Это очень полезно для позвоночника. И у тех учащихся, которые посещают секции плавания, вы обратили внимание, у них сколиозов не бывает, у них спины прямые. Мы вам еще показали, значит, брас и все 4 способа плавания. У нас еще существует, конечно, комплексное плавание, куда входят вот все эти 4 способа. Занятия в водной среде положительно влияют на организм человека вне зависимости от пола и возраста. Плавание в бассейне универсально. Тренировки приносят пользу взрослым и детям. И для каждой категории пловцов у этого вида спорта припасена целая палитра полезностей. Евгений Гаврилов, Владислав Васильев. Новости за школьной партой. Вот это да! Оказывается, на свете есть так много развлечений. И ты теперь не будешь неправильно питаться. И буду заниматься плаванием. С вами была передача «Новости за школьной партой». Пока!